Вот у нас сегодня 29 ноября. Мы снова вышли в лес. Пришли в свой лагерь, который в прошлом году оборудовали. Почистили снежок. Сейчас собираемся сделать костерчик. Вот Света у меня пилит дрова на костер. Придумали вот такой способ интересный. Чтобы не держать бревно, подвесили его на веревку к дереву. Но все равно трепыхать. В этот раз мы решили попробовать сделать костер с названием «Финская свеча». То есть вот заготовили 3 бревнышка. Там уже промеж них лежит береста и несколько щепочек. Сейчас попробуем этот костерчик. Такого мы еще не делали. Ну вот и костер наш, свеча финская, работает. Вот поставили на него котелок. Все кипит. Пламя вообще отличное, как на газовой конфорке вырывается отовсюду. Думаю, что будет довольно эффективно, да? Вот котелок 2,2 у нас объемом. Мы налили туда литра, наверное, 1,5. Посмотрим, за сколько закипит. Хорошо горит. Да? Замечательно горит. И очень экономно. 3 полена вот мы поставили, отпилили. И 4-е раскололи. Так еще от него. Вот с этого я отколол, с одного полена вот немножко на растопку сразу. Сейчас вот еще одно полено расколол. То есть 4 полена всего. Ну вот, прошло минут 5 при таком огне, и чай закипел. Быстро. Быстро очень. Чай скипел, костер все горит, прекрасно горит. Кстати, сняли котелок, от него даже тепло пошло, так что можно греться вполне реально. Вот мы скипятили чай, сейчас будем пить чай. Также мы сегодня богаты кусочком колбасы и хлебом. Сейчас будем делать супер блюдо. Да. Жареный хлеб с колбаской. Шашлик. В общем, сырокопченой. в лесу замечательно, все хорошо. Костер, конечно, вообще отличный, мне очень понравилось. На нем все быстро очень закипает. Он отлично горит, не надо мучиться. Да, вот, кстати, про тонкость забыл сказать. Когда поленца вот эти ставил, на внутренней стороне я сделал топором насечки такие, чтобы они быстрее схватились. Ну и надо под поддув прокапывать немножко, чтобы лучше. А так тяга очень хорошая, он пламя как высоко поднимается. Хотя у меня там толком ничего не прокопано. Ну вот, мы пошли домой. Там вот начало вылазить солнышко. Пробилось ненадолго. Осветило лес. А мы идем домой.